зеленой траве, а надо мною небо голубое высоко. Я еще девчонка лет 5, и радость моя поет, счастье мое летит. Бабушкины сказки про любовь и отвагу, где добро и правда белый свет берегут, дедовы медали за Берлин и за Прагу, и весенний праздничный салют. Знаю, что все вместе мы народ, и радость моя поет, счастье мое летит. Это все мое родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать. Это то, что не купить и не отнять. Это то, что не купить и не отнять. Время равнодушное пройдет по округе, вычеркнув родные для меня адреса. Мы познаем прибыль и расчет, но друг в друге перестанем слышать небеса. И когда мне станет тяжело, я снова приду к тебе, всем временам назло. Это все мое родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать. Это то, что не купить и не отнять. Это то, что не купить и не отнять. Свежие новости, свежие новости! Наш город признан самым благоустроенным. Наша экология находится на высшем уровне. Скорее же вдохните этот чистейший воздух полной грудью. И, конечно же, не забывайте приобретать нашу газету. Простите, как вы сказали? Наш город на высшем уровне. Не знаю, просто я всегда думал, что экология — это научная дисциплина. Ну, впрочем, не важно. Вот видишь. Да брось ты, девочка, просто оговорилась. Серьезно? А чистый воздух? Стоит его вдохнуть, да еще и полной грудью, как во рту, появится привкус серы, приправленный очередной порцией лжи о том, как все вокруг прекрасно. Завод, на который пашет полгорода, скоро приведет его к порогу катастрофы. И это только первое блюдо. А на второе нам подносят лапшу с наших собственных же ушей, которые мы охотно съедаем. Ты понимаешь это? Ох уж эти слабости на аллегории, ты удивишься. Но эта газета напечатана в моей редакции. В твоей редакции? Ты серьезно? Да будь я на твоем месте, то суровая правда давно покрыла бы улицы этого города, словно горячий асфальт. Но, к сожалению, многотонный каток цензуры придавит и задушит ее. Да будь я на твоем месте, я бы разнес ее в пух и прах. А впрочем, я и сам все это сделаю. Прошу тебя, остынь. Ты во всем видишь лишь негатив. Да, трубы наших заводов дымят, и воздух наш не совсем чист. Но это говорит о том, что завтра 1000 человек выйдут на улицу, выйдут на работу и не останутся на улице. Да, наши СМИ приукрашают истину, но человек не может жить в атмосфере постоянной безысходности. Разве что только ты. Сильнее мои слабости на аллегории, друг мой. Только умение все идеализировать. Кстати, это твое умение. Ты разбрасываешься такими словами, как мир, добро и любовь, будто это одно и то же. А разве не так? Вот к чему ты клонишь?
Ты и сам все прекрасно понимаешь. Все люди делятся на 3 категории. Одни рождены для того, чтобы сеять мир и доброту, но они не умеют любить. А другие же любят очень сильно мирную и спокойную жизнь, но зачастую доброта-то в них не особо проявляется. А третьи очень добры и знают, что такое любовь, но они лишены мира. Браво, браво, прекрасная теория. И теперь у меня возник один вопрос. Да, я тебя слушаю. Кому из этой троицы принадлежишь ты? А я не спала 5 ночей, і я все думала про сніг, що він розтане потече, і та вода накриє всіх, і ми потонемо у ній, і лиш один з усіх один таки залишиться живий. Я так хотіла, щоб Вселенский опыт говорит, что погибают царства не от того, что тяжек быт или страшны мытарства, а погибают от того и тем больнее, чем дольше, что люди царства своего не уважают больше. Эта ночь чудесна, не правда ли? Хотя нет, вернее будет сказано так. Ночь чудесная, не правда ли? Я не представился. Я – это изнанка общества, частью которого вы себя считаете. Я с ним сойду. Ох, простите, я поднимусь до вас. И вы, наконец, поймете, что живете на бомбе часовым механизмом. Довольно скоро все узнают обо мне. У меня есть четкий план. И этой ночью я его исполню. Быть может, я напугал вас. Тогда избавьтесь от меня
обещанием, что впредь будете следовать только пути добра. Но помните, что угрозы, обещания и добрые намерения, ничто из этого не является действием. Не надейтесь, я не пес, бегущий за машиной. Отнюдь нет, я скорее крадусь по улицам этого города легкой и верной походкой, словно кот, прыгающий по крышам. Ничто так не утомляет, как пустая болтовня, о том, чего просто нет. Мне пора. Меня ждут великие дела, но мы с вами еще увидимся. I see in this every time you touch my soul, it feels like loving. 'Cause your heart, the one amazing sunshine bright, your heart, the one amazing my mind. Give me the reason to be next to you and live for you. Live for you, with you. Wanna be together with you. Wanna stay forever with you. Till the end and ever with you. Find my way. Ты сейчас, наверное, спишь, смотришь снова на листах московский крыш, я рисую море. И его бросится мы с головой, и со дна до нас погибнет верхора. Ну и пусть утро смоет красен грусть, я вернусь, я вернусь с тобой, зажигая звезды с тобой. Знаю, что не просто с тобой, рано или поздно с тобой, всегда с тобой. И если ты захочешь, я буду каждой ночью менять слова и лица, чтобы тебе присниться. Поверь, я буду рядом, мне ничего не надо, только ты. Мне нужен только ты. Yes. Oh, yeah. С тобой. Рано или поздно с тобой. Всегда с тобой. With you. Wanna be together with you. Wanna stay forever with you. Till the end and ever with you. Far away with you. Святая, новый день лежит перед тобой, и то, каким он будет, зависит только от тебя. Пожалуй, это утро портит только смог. Густая, удушливая пелена копоти и дыма все чаще и чаще покрывает этот город. Придав ощущение, будто минувшей ночью равновесие, к которому мы так привыкли, было нарушено. Чаша весов склоняется то в одну, то в другую сторону. И на одной из них люди, мирно просыпающиеся в своих кроватях. А на другой те, кто не спит всю ночь. И самое страшное, что не понять,
Кто из них прав? Все правы. Все, конечно, правы. И те, кто слева, те, кто справа, и сверху, кто не молодцы, и снизу, как не мудрецы. Но небо уж не голубое, и травы меняют цвет. Так, может быть, они откроют простого счастья секрет. Свежие новости, неудавшийся террористический акт. Минувшей ночью в здание нашего завода проник в неизвестной маске. Объявлен план перехвата. Простите, как вы сказали? Террористический акт. Нет, я не об этом. План перехват? Выходит, этот неизвестный проник в здание завода и скрылся? Да, видимо, все так и было. Он сумасшедший, маньяк, психодиночка. Он решил взорвать целый город. И все только ради того, чтобы доказать какую-то бредовую идею. Я должен был обо всем догадаться. Как я дожил до этого? Hãy
Да, ваше мнение не изменилось, теперь вы меня ненавидите. Вы бы видели себя сейчас, выражение, которое вы носите у себя на лице, куда важнее одежды, что вы надеваете на себя ежедневно. Должен вам признаться, прошлой ночью я был на высоте, проникнуть на территорию самого охраняемого объекта. Не так уж и бесполезно быть котом, что бродит по улицам этого города. Я бы мог также бесшумно удалиться, но уходить без должного внимания не в моих правилах. Вам, наверное, рассказали, что завод должен был взорваться, крики, бам! Это все мимолетно, секундно. У меня все гораздо интереснее, ибо сила в правде и истина во мне. Вы можете считать меня главным антагонистом этого вечера. Мне все равно. Соскучился? Я уже и позабыл запах твоей вот этой вот газетной лавки. Что ты здесь делаешь? Люди тебя ненавидят. И я солидарен с ними. Убирайся отсюда, Вера. Ну, полиция. Зачем ты так негостеприимно, друг? Посмотри, я принес тебе подарок. Что это?
Это документация, которую я выиграл прошлой ночью из всеми любимого завода. Данные экспертиз и настоящие показатели всех выбросов. И знаете, что самое страшное, Иннокентий Владимирович? Я, к сожалению, оказался прав. Мы действительно стоим на пороге катастрофы. Ты? То есть ты не хотел ничего уничтожать, убивать? Ты пробрался на этот чертов завод, чтобы выкрасть доказательства? Нет, почему же? Уничтожить этот завод я по-прежнему намерен, но легальным образом. Я догадываюсь, зачем ты сюда пришел. Ну, конечно, раз я в газетной лавке, опубликуй это. Я не уверен. Люди сойдут с ума, прямо как ты. Так не в этом ли заключается твоя сущность? Скажи им правду, пусть народ знает настоящую истину. Принятие окончательного решения иногда может выглядеть как гражданская война внутри себя. Да, мне нравится это сравнение. Хорошо, согласен. Согласны? Замечательно, все просто превосходно. Пожалуйста, музыку.
Здравствуйте, коллеги. Вы, наверное, понимаете, зачем я вас собралась? Да, мы слышали, что минувшей ночью произошло небольшое недоразумение. Небольшое недоразумение? Это сейчас так называется? Как бы умудрились это проморгать? Сначала какой-то психопат врубается, крадет все ваши документы завода, а потом больше психопат пишет по ним расследование и публикует его. Общество негодует, устраивает митинги и требует оборудовать завод фильтрами. Хорошо, ты уволен. Может, что-то еще у вас есть? Да, есть еще одно очень неприятное требование. Люди просят уволить нынешнего директора завода, то есть вас. Надеюсь, вы здесь никакой проблемы не видите и знаете, что делать. Опубликуйте, что данные были украдены. Хотя нет, статья все равно кажется правдивой. Во все СМИ сообщите, что данные недостоверны, они были подделаны. Общество легко одурить. У нас возникла потрясающая идея, мы можем пригласить на выступление какого-нибудь знаменитого артиста, и он отвлечет общество от проблемы. Вот, давайте хоть что-нибудь сделаем. Хорошо, сделаем. Друзья, одумайтесь. Вам пускают пыль в глаза. Да брось, они ничего не поняли. Да даже если и поняли, то им все равно. От вашего решения зависит дальнейшее развитие событий. У нас очень мало времени. Вы серьезно верите ему? Вы серьезно считаете, что его слова что-то значат? Скажите ему, что вам плевать. Пожалуйста, не дурите. Людям не плевать. Человек не пластилин. Не
властелин. Ему кто-нибудь вообще верит? Мы сможем закрыть этот завод, если мы проголосуем, друзья. Иногда, обычно, нас просят убрать мобильные телефоны, но это не тот случай. Сейчас я вас прошу достать ваши гаджеты и пройти на страницу опроса по QR-коду. Или же на сайт menti.com и набрать номер 84 83 99. Все в ваших руках. Я верю в вас. Я не верю в вас. Как тебе сказать, что я люблю? С ветром за руку, лучином ловлю. Хочешь, будешь спать, а я спою. Близко над звездой, мечту свою дарю. Белые ангелы, по небу летели мы, и просто хотели мы. Крыльями неба коснуться мы, белые ангелы, по небу летели мы, и просто хотели мы. Крыльями неба коснуться, что сейчас куда бежать? Вместо неба раз с тобой полетать. Хочешь, будешь спать, а я спою. Я буду над тобой, и тебе я приснюсь. Белые ангелы, по небу летели мы, и просто хотели мы. Крыльями неба коснуться мы, белые ангелы, по небу летели мы, и просто хотели мы. Крыльями неба коснуться, я научусь вместе с ветром летать. Буду очень мечтать о тебе и о нас. Я же просто мечтаю. Белые ангелы, по небу летели мы, и просто хотели мы. Крыльями неба коснуться мы, белые ангелы, по небу летели мы, и просто хотели мы. Крыльями неба коснуться мы, белые ангелы. Как видите, результаты опроса населения показывают, что мы вынуждены приостановить работу завода. Да замолчи-ка, я и так все прекрасно вижу. Мы вынуждены приостановить работу завода, потому что общество так проголосовало. Все, я понял, мне нужно будет... Можете не торопиться. Что вы имеете в виду? Вы, наверное, понимаете, что я вас могу просто взять и уничтожить. Слишком поздно. Вместе с общественным резонансом мы уже вызвали сюда полицию. На этом тонущем корабле нам с вами нет места. А вы, как истинный капитан, покиньте его последним. Прекрасно, но вы не находите? Чертовы предатели! Мы лишь выполняли свою работу. Вам ничего не стоило установить на завод фильтра, кроме вашей алочки. Вы предупреждали вас. Теперь же пожинайте свои плоды.
Ну и чего вы так запустили? Так вот она что, то есть вы все документы передали этому отморозку? Бинго, прямо в точку. Музыку? хочет Господу, а доступ лишь к настоятелю. Так и я умоляю доступа беспосреднего, настоящего. Будто сделал я что-то чуждое. Или даже не я, а другие. Упаду на поляну, чувствую по живой земле ностальгию. Нас с тобой никто не расходит. Но когда тебя обнимаю с такой тоской, будто кто-то тебя
Одиночество не искупится от распахнутой столяркой. Я тоскую и по искусству, задыхаюсь по-настоящему. Когда слышу тирады подлинники оступившегося товарища, я ищу не подобия, подлинника. По нему грущу, настоящему. Все из пластика, даже рубище. Надоело жить, Очеркова. Нас с тобой не будет в будущем, а церковка. И когда мне хохочет в рожу идиотствующая мафия, говорю: идиоты в прошлом, в настоящем рост, понимание. Хлещет черная вода из крана, хлещет рыжая, настоявшаяся, хлещет ржавая вода из крана. Я дождусь, пойдет настоящее. Что прошло, то прошло, к лучшему. Но прикусываю, как тайну, ностальгию по-настоящему. Что настанет, да не заставит. А что это вы приуныли? Разве вы не слышали, что директор нашего завода взят под стражу? И теперь на заводе устанавливают новые фильтры. Разве это повод для грусти? Да нет, просто мы с моим другом рассуждали о всех сложностях и неоднозначностях того, что произошло в последнее время. Еще недавно я думал, что ты подлец, убийца. Еще совсем недавно я был убежден, что общество ничего не решает. А теперь я стал вашим должником. Люди не делятся на три типа. Любовь, мир и доброта не разобщают, а скорее наоборот, объединяют нас. Ну и как же истина? А истина, друг мой, во мне. Больше всего мы боимся не своего несоответствия, больше всего мы боимся своей непомерной силы. Нас пугает наш блеск, а не наш мрак. Быть маленьким и скромным не самая благородная роль. Ничтожность никого не вдохновляет, даже если она удобна окружающим. Мы хотим блистать и сверкать. Не только некоторые из нас, но все и каждый. А научившись сиять, мы неосознанно побуждаем к этому действию всех оставшихся. Когда мы сами освобождаемся от своих страхов, мы автоматически освобождаем других. Дорогие друзья, а на этом наше выступление подходит к своему завершению. И нам не хватает лишь одного – музыку!
hero. It's my life and cheerful cure. For a smile you can share the night. It goes on and on and on and on. Strangers waiting up and down the boulevard and shadows searching in the night. Streetlight people waiting just to find emotion, hiding somewhere in the working hard to get my fear. Everybody wants to free. Paying anything to roll the dice. Just one more time. Some will win, some will lose. Like a bird just in the moon. It goes on and on and on and on. Strangers waiting up and down the boulevard and shadows searching in the night. Streetlights, people waiting just to find emotion, hiding somewhere in the С вами был